gyvenvietės spornai kapinės. Senosios kapinės. Spornai kapinės radom katalikišką kryžių. Bet matosi, kad čia būtų gaisra. Kapinės labai užaugusios. А вон крестик, смотрите, какой хороший. Вот. Вот. Как? Вон крестик какой-то. Мы закрещали сапочой об дяде. О. Ой. Жопа, реально. Не снимай-то, ну, породи грязи, поделай. А церковь не крискит. Может, и его, может, и его. Видите, все покорило. Вот крестик.